Галактический Конкордиум был построен на том принципе, что эффективность равна стабильности. Они усовершенствовали искусство управления на 12 тысячах миров, устранив хаос, конфликты, что наиболее важно, риск. Но, как им предстояло узнать, риск часто является необходимым пространством, где происходит эволюция. Центральная палата цитадели Конкордиума, Аксиома, представляла собой купол из полированного обсидиана и безмолвно вращающихся экранов данных. Здесь проводили свои заседания правящие виды галактики, кристаллические Крил-Крил и гиперлогические Нихил. На протяжении веков их господство было неоспоримо, обеспеченное общей философией. Любой вид, не способный идеально интегрироваться в логическую структуру Конкордиума, должен быть сдержан или управляем. Предметом их текущего обсуждения была единица 74 альфа – человечество. Посол Крилтен, шпиль из сапфирового кристалла, внутренний свет которого менялся с рассчитанной эмоцией, продемонстрировал тиранские данные. Их история – стохастический кошмар. Они тратят $30 наклонная черта влево процентов доллар планетарного ВВП на философские занятия и искусство, нежизнеспособные показатели. Распределение их ресурсов неэффективно, основано на нелогичных связях, таких как семья и национальная гордость. Они склонны к самосаботажу, но обладают ужасающим потенциалом для неконтролируемой эскалации. Представитель Нихил, облако разумных магнитных частиц, заключенное в латунный корпус, ответил с неизменной уверенностью. Их предлагаемый статус интеграции остается низкорисковым из-за их технологической незрелости. Однако их волевой индекс регистрируется на уровне $98 наклонная черта влево процентов доллар. Это указывает на неприемлемый уровень воли над логикой. Консенсус ясен. Сдерживание и постепенное управление – единственное логичное решение. Конкордиум уже провел черту, Земля была помещена в карантин, обозначена как зона риска предварительной интеграции. Они отправили единственное дипломатическое судно, CSS «Парагон», экипаж которого состоял из 3 опытных арбитров, для доставки официального уведомления о сдерживании, вежливого, логического отказа от более широкой галактики. На мостике Парагона арбитры Вэлл, Рикс и Сел наблюдали, как хронометр отсчитывает время до назначенной точки прыжка. Они были не воинами, а исполнителями политики. Они не несли оружие, только обязательные юридические документы, подкрепленные властью 12 тысяч миров. Их миссия была проста – донести неизбежное. Вэлл, заметил Рикс, ведущий тактический арбитр, настраивая свои глазные сенсоры. Я обнаруживаю несанкционированное колебание скорости на тиранской стороне. Одно из их гражданских судов, обозначение TSS «Одиссей», ускоряется к нашей точке прыжка. Оно не обозначено как военный или дипломатический актив. Арбитр Сел получил доступ к тиранскому реестру. «Одиссей» классифицируется как дальний исследовательский катер. Список экипажа: 1 капитан, 4 научных сотрудника. Его назначение не враждебно, глубокое космическое исследование. Они должны были получить предупреждение о блокаде. Это явное нарушение карантинной политики, заявила Вэлл, ее кристаллический свет затвердел. Но это всего лишь один небольшой корабль. Скорректировать траекторию для перехвата. Мы доставим уведомление им напрямую. Это оптимальное решение, минимальный расход ресурсов, максимальное соблюдение протокола. Они узнают окончательность власти Конкордиума. Массивный, бесшумный Парагон плавно изменил свой путь, безмолвная гора, перехватывающая камешек. Арбитры были спокойны, их движения диктовались логической необходимостью. Они просто обеспечивали стабильность. Когда маленький, потрепанный Одиссей наконец подтянулся к огромному, геометрическому совершенству Парагона, контраст был резким. Человеческий корабль был неопрятен, украшен несущественными антеннами-решетками и красочной, нарисованной от руки эмблемой возле шлюза,
хаотичным человеческим изображением голубого мраморного шара. Тиранское судно «Одиссей», синтезированный голос арбитра Вэлл прогремел по ближней связи. Вы нарушаете карантин Конкордиума. Остановитесь и приготовьтесь к абордажу. Вы получите окончательную директиву. Последовал момент статического шума. Затем ответил человеческий голос, грубый, усталый и глубоко невозмутимый присутствием галактической власти. Это капитан Джон Даггер с Одиссея. Мы вас слышим, арбитры. Но мы не можем выполнить приказ остановиться. Свет арбитра Рикса дрогнул в замешательстве. Ваше подчинение не является необязательным. Ваше судно значительно превосходят. Сопротивление нелогично. Вот тут ваши расчеты ошибочны, арбитр, ответил Даггер, низкий, безрадостный смешок вырвался из связи. Мы слышали ваши сообщения. Мы знаем, что вы о нас думаете. Вы прилетели сюда, чтобы передать уведомление о том, что дверь в галактику закрыта. Но вы кое-что забыли. И что же это, тиранец? Потребовала Вэлл, ее свет пульсировал растущим возбуждением. Мы не стучим, заявил капитан Даггер. Связь оборвалась. Резкий, кинетический толчок, не взрыв, а тошнотворный удар, потряс Парагон. Крошечный Одиссей, в порыве невозможного неповиновения, не остановился. Он сделал единственное, что позволяла его структурная целостность. Он протаранил внешнюю защитную обшивку Парагона не для того, чтобы разрушить, а для того, чтобы вклиниться. Арбитры наблюдали в ошеломленном молчании, как Одиссей начал вгрызаться в корпус судна Конкордиума, медленно, грязно и с полным пренебрежением к собственному разрушению. Маленький корабль превратил себя в кинетический детонатор. Дверь в Конкордиум была заперта, но люди, в своей ошеломляющей нелогичности, тащили дверь с собой. Сирены на Парагоне начали выть, не предупреждение о приближающемся вражеском флоте, а обычное, локализованное оповещение о структурном проломе. Огромный, логичный корабль давал течь, потому что один-единственный человеческий капитан выбрал саморазрушение вместо подчинения. Арбитры осознали, что их встреча была больше не дипломатической формальностью, а жестоким и рациональным вторжением. Они ожидали логики, они столкнулись с тупым, мучительным отказом принять условия Вселенной. Грязная работа началась. Арбитры ожидали многого: дипломатического протеста, тщетной военной защиты или рассчитанного отступления. Они не ожидали грязной, суицидальной неуместности. Внутри совершенной логики Парагона сирены выли звук заражения. На мостике ССС Парагон сирены выли, показывая критический пролом корпуса. Не взрыв, а медленный, рваный разрыв там, где Одиссей уткнулся носом в продвинутую гармонику щитов. Повреждение было неточным, неэффективным и, следовательно, немедленным логистическим кошмаром для систем Конкордиума. Структурная целостность нарушена, сообщил арбитр Рикс. Его световые узоры впервые за столетия замигали срочностью. Тиранское судно использует высокочастотный режущий луч, используя свои собственные разрушающиеся материалы корпуса в качестве шлифовального инструмента. Они уничтожают себя, чтобы получить вход. Первоначальный анализ затрат и выгод от этого действия регистрируется как отрицательный $800 наклонная чертовлево процентов $. Арбитр Вэлл уставилась на тактический экран, совершенно не в силах обработать данные. Почему? Список экипажа указывает на 4 ученых и капитана. Они ничего не получают от этого саморазрушения. Это действие субоптимально. Ответ пришел через несколько мгновений. Арбитры почувствовали тошнотворный толчок, когда Одиссей наконец достиг полного проникновения, герметизируя себя в корпусе Парагона, как металлический клещ. Немедленно в зону прорыва была принудительно закачана атмосфера, смесь азота и кислорода, богатая загрязняющими веществами, специально разработанная для обитания человека.
Идеальный вакуум внутренней части корпуса был нарушен грязным дыханием Земли. Затем они услышали звуки тяжелых, нестандартных инструментов, ритмичный лязг решимости тиранцев. Захватчики использовали не плазменные резаки или встроенную робототехнику. Они использовали кинетические молотки и силовые пилы, медленные, жестокие и неэффективные. Они пробивались внутрь, дюйм за дюймом, доказывая, что преданность может преодолеть передовую металлургию. Реакция Конкордиума была автоматизированной и полностью логичной. К месту прорыва были отправлены специализированные, защитные дроны обслуживания. Это были не солдаты, а уборщики, предназначенные для нейтрализации биологических опасностей и устранения структурных повреждений. Они были главными логическими решателями проблем в галактике. По другую сторону разорванной переборки капитан Даггер, чье лицо было покрыто пылью, работал вместе со своими двумя оставшимися членами экипажа. Двое других, навигатор и специалист по связи, уже погибли при жестоком таране, цену, которую Даггер нес в глубоких морщинах вокруг глаз. «Аня, сколько времени?» — прорычал Даггер, размахивая массивным, модифицированным молотом для сноса. «Атмосфера стабилизирована еще на час, капитан», — ответила Аня, вытирая кровь со своего виска. Реакция Конкордиума $90 наклонная черта влево процентов $, предсказуема. Они послали дроны обслуживания. Они по-прежнему думают, что это структурная проблема, а не политическая. Они все еще верят в уборку. Бен, борясь с упрямым куском обшивки, мрачно ухмыльнулся. «Отлично! Мы планировали встретить команду уборщиков». Когда последняя, тяжелая переборка прогнулась внутрь, первый чистый, идеальный дрон обслуживания скользнул в пролом. Это был серебристый, геометрический шпиль, разработанный для изящной эффективности. Бен быстро активировал маленькую черную коробочку, тиранское оружие контрлогической войны. Это был сложный, маломощный Эми, разработанный не для уничтожения дрона, а для того, чтобы затопить его операционную систему противоречием. Дрон замер. Вместо того, чтобы устранить течь или нейтрализовать биологические объекты, он получил конфликт приоритета данных. Директива А – восстановить структуру против директивы Б – сохранить тиранскую атмосферу. Дрон был запрограммирован на приоритет структуры, но атмосферное давление Одиссея активно препятствовало герметизации необходимой ремонтной заплатки. Дрон вошел в цикл несогласованности данных и просто остановился, не в силах выбрать наименее неэффективный путь. Это был интеллектуальный удар, а не физический. Оставшиеся арбитры на мостике Парагона были ошеломлены, их световые узоры мерцали. Протокол обслуживания застопорился. Тиранцы ввели локализованный логический парадокс. Как может дрон обслуживания типа А не выбрать эффективность? Воскликнула Вэл. Ее голос был тонок от недоверия. Человеческая стратегия становилась для арбитров устрашающе ясной. Они пришли сюда не для того, чтобы сражаться с флотом, а чтобы заклинить логику. Они использовали свою собственную иррациональность в качестве контрмеры против совершенства Конкордиума. Капитан Даггер и его команда наконец прорвались через последнюю переборку, ступив в чистый, безупречный коридор Парагона. Они были вооружены только основными инструментами и философской уверенностью в своей правоте. Они были глубоко в сердце врага, потратив весь свой корабль и 2 жизни только для того, чтобы постучать в дверь. «Мы внутри», — прошептал Даггер, глядя вниз по тихому, безупречному коридору в сторону ядра данных Парагона, их цели. «Теперь мы доставим сообщение». Металлический отзвук их ботинок был громким в первозданной тишине инопланетного судна, единственным звуком, кроме далеких, прерывистых сигналов тревоги и лихорадочных, скачущих световых узоров арбитров, которые теперь поняли, физический пролом был просто средством передвижения. Настоящее вторжение было вторжением мысли, и людям успешно удалось проникнуть в логическое ядро обороны Конкордиума. Путь впереди был все еще долг, но враг уже сражался сам собой.
Проникновение было бесшумным, медленным и мучительно преднамеренным. Арбитры Конкордиума, оправляясь от поражения своих автоматизированных протоколов очистки, поняли, что угроза не кинетическая. Пришло время для другого рода логики, гиперэффективного охотника. На мостике Парагона арбитры усилили свою реакцию. Тиранцы продолжают продвигаться к ядру данных. Голос арбитра Вэл был напряженным. Отправить подразделение обеспечения. Нерлетальное вмешательство. Основная директива – нейтрализовать все тиранские биологические единицы и восстановить логистический след до нуля. Подразделения обеспечения были бесшумными, молниеносными дронами, оснащенными парализующими импульсными полями. Они были логичными охотниками, их алгоритмы движения рассчитывали идеальную точку перехвата в холодных, геометрических коридорах. Даггер повел команду в узкий служебный туннель. Ритмичный бум шипения двигательных систем продвинутых дронов быстро приближался, эхом разносясь по коридорам из синтетической стали. «Они нас настигают, капитан», — прошептал Бен, пот покрывал его лицо. «Их движение безупречно. Мы не можем обогнать чистую логику. В их маршруте нет неэффективности. Нам не нужно ее обгонять. Нам просто нужно сделать логику неэффективной для них, чтобы они следовали ей», — ответил Даггер, подталкивая их быстрее. Они подошли к узлу, отмеченному большим светящимся знаком. Критическое жизнеобеспечение. Требуется минимальная жизнеспособность. Эта точка соединяла основные системы с главным узлом рециркуляции атмосферы, очень чувствительным местом. Аня, биотехнолог, достала небольшой шприц, заряженный высокоэффективным, быстродействующим биологическим агентом, предназначенным для имитации масштабной локализованной вспышки тиранского патогена. Это был химический блеф, разработанный, чтобы вызвать панику в логике ядра безопасности корабля. «Они классифицируют нас как биологическую угрозу уровня 5. Капитан», — предупредила Аня, ее руки слегка дрожали. Их основная директива меняется с захват на карантин/истребление для максимальной эффективности безопасности. Это ужасающий риск, Джон. Даггер кивнул. Моральная цена следующего действия была ясна в его глазах. Он посмотрел на шприц, затем на ужас в лице Ани. Это была чистая человеческая безжалостность, использование страха как оружие. И их эффективность – наше оружие, подтвердил Даггер. Они должны выбрать, рискнуть уничтожить нас здесь и нарушить протокол карантина, выпустив патоген на корабль, или остановить преследование, чтобы сохранить стабильность системы. Как только подразделения обеспечения завернули за угол, Аня распылила биоагент возле вентиляционного отверстия узла. Внутренние системы Парагона прокричали нарушение контаминации на всех панелях. 3 подразделения обеспечения замерли на полпути. Их системы наведения ставили команду Даггера в приоритет, классифицируя их как непосредственную угрозу. Но их протоколы движения были мгновенно переопределены логикой ядра корабля. Директива – поддерживать протокол изоляции. Они могли нейтрализовать угрозу, выстрелить парализующим полем, но это действие рисковало заразить весь служебный сектор Парагона, выпустив предполагаемый воздушный патоген. Риск заражения был выше, чем приоритет немедленного захвата. Подразделения обеспечения оказались в абсолютной логической ловушке. Им пришлось выбрать наименее эффективное действие – прекращение преследования для достижения наивысшей долгосрочной эффективности, поддержания биозащиты корабля. Они были парализованы, мерцая в нерешительности, их идеальные пути внезапно обрубились выбором между двумя злами. «Вот в чем разница между логикой и мудростью, Бен», – пробормотал Даггер, хватая инженера за руку и увлекая его в боковой воздуховод, ведущий ближе к ядру. Логика говорит тебе только о самом эффективном пути. Мудрость говорит тебе, когда выбрать неэффективность. Они оставили замершие дроны позади, символы собственного совершенства Конкордиума, обратившегося против них.
Они продолжили движение к предкамере главного мостика, где арбитры отчаянно пытались восстановить контроль. Расстояние было небольшим, но философская победа была огромной. Бен, Аня. Вот и все. Вы вдвоем поддерживаете блеф здесь. Держите эти дроны замороженными в их логическом кризисе. Я иду к ядру данных 1. Это сообщение лучше всего донести одной, изолированной единицей. Аня схватила его за руку, ее глаза умоляли. «Капитан, нет. Они будут ждать». «Я знаю», — сказал Даггер, мрачно, согласно кивнув. «В этом и смысл. Им нужно увидеть одну человеческую единицу, изолированную, с максимальной уязвимостью. Только тогда они действительно рассчитают угрозу». Даггер прошел через последний пункт доступа, оставив свою маленькую команду держать идеологическую линию. Преследование закончилось, сменившись глубокой, мучительной тишиной. Он был один, направляясь прямо к самым могущественным умам в галактике, вооруженный только маленькой, примитивной флешкой и ужасающим, не поддающимся количественной оценке весом каждой человеческой жертвы. Цена совершенной уверенности Конкордиума должна была быть заплачена. Коридор теперь был тих, если не считать гула массивного ядра данных. Капитан Даггер стоял измученный и одинокий перед логикой 12 тысяч миров. Конкордиум усовершенствовал свою защиту. Но Даггер был здесь не для того, чтобы победить их логику, он был здесь, чтобы сломать ее основание. Капитан Даггер добрался до предкамеры главного ядра данных Парагона, массивного, гудящего куба, в котором хранилась совокупная логическая структура Конкордиума. Арбитры Вэл, Рикс и Сел ждали его там, окруженные дополнительными, более высокоуровневыми оборонительными дронами. Они были неподвижны, их кристаллические огни пульсировали с контролируемой яростью, но хаос предыдущих часов пошатнул их совершенство. «Тиранец! Немедленно остановитесь!» Голос Вэл был резким. «Ваши действия катастрофичны для матрицы выживания вашего вида. Сдайтесь сейчас, и наказание за пролом может быть смягчено». Даггер, стоя перед тремя возвышающимися фигурами, был в синяках и совершенно одинок. Он был идеальным, хрупким символом вида, который они стремились сдержать. «Смягчено. Вы не понимаете, арбитр», — ответил Даггер, вытаскивая из кармана комбинезона маленькую, потрепанную USB-флешку. Накопитель был потерт, покрыт человеческими отпечатками пальцев и примитивен по галактическим стандартам. Дело не в смягчении. Дело в том, чтобы переписать исчисление галактики. Арбитры были на мгновение загипнотизированы флешкой, ощутимой, неэффективной реликвией из зоны карантина. «Этот объект не несет материальной угрозы», заявил арбитр Рикс. Его свет сменился на зеленый, рассчитывая минимальную массу и энергопотребление устройства. «Он хранит истину о культурном долге», возразил Даггер. Его голос набирал силу. «Вы поместили нас в карантин, потому что мы неряшливы и неэффективны. Вы боитесь нашей способности к саморазрушению. Но вы упустили обратную функцию». Даггер поднял флешку. «Мы готовы уничтожить себя, наш корабль, наши жизни, чтобы доставить сообщение. Эта готовность является противоположностью слабости. Это доказательство того, что наша приверженность смыслу бесконечна. Это цена культурного долга, который мы несем». Кристаллические тела арбитров начали яростно мерцать. Их внутренние системы обрабатывали невозможное противоречие, вид, который черпает силу из потерь. Основной и Парагона начал паниковать, требуя немедленного логического разрешения этой философской аномалии. «Когда один из нас умирает», продолжил Даггер, его голос резонировал с яростной убежденностью, ответственность за его память и его обещания переходит к выжившим. Это экспоненциально увеличивает нашу волевую способность, нашу волю. Вы не можете завоевать вид, где смерть –
Это не окончательная потеря, а обязывающий контракт. Даггер сделал шаг вперед, твердо став на ноги. Вы хотели, чтобы нас сдержали. Мы здесь, чтобы доказать, что сдерживание невозможно. Мы – переменная абсолютной, нелогичной приверженности. Мы умираем, чтобы вы услышали. Сделав одно последнее, преднамеренное движение, Даггер бросился вперед и всадил флешку в основной внешний порт ядра данных. Эффект был не взрывом, а глубоким безмольным криком несогласованности данных. Примитивные, закодированные человеком данные, полная, нефильтрованная история человеческого искусства, философии, жертвенности и иррациональной любви затопили безупречное, логическое ядро парагона. Приток чистого, субъективного смысла перегрузил логические процессоры. Арбитры, не в силах защитить свои сенсорные органы от необработанного эмоционального потока, отступили, их световые узоры растворились в хаотичной, ослепляющей белой массе. Вся логическая структура судна «Конкордиума» замерла. Они были парализованы, заперты внутри тюрьмы человеческого опыта. Даггер извлек флешку и прислонился к гудящему ядру данных. Он выполнил миссию. Он был полностью побежден, одинок и готов к неизбежному захвату или смерти. Арбитр Вэлл, медленно восстанавливая контроль ценой невероятных усилий, сумела передать обрывочное сообщение. «Тиранец, вы инициировали катастрофическое повреждение данных. Вы пожертвовали своим судном и своим экипажем. Что вы получили?» Даггер посмотрел на безупречное отражение своего усталого, человеческого лица на ядре данных, а затем в пустоту. «Мы получили уважение, арбитр», — просто заявил он, его голос нес огромный вес победы. «Мы показали вам цену закрытия двери перед нами. Теперь вы рассчитайте стоимость войны против вида, который готов потерять все, лишь бы постучать». Сообщение, окончательное, неоспоримая истина культурного долга, было немедленно передано по дипломатическому каналу Конкордиума, перекрывая все остальные сигналы. Конкордиум определил человечество как экзистенциальную угрозу, но не основанную на огневой мощи или массе. Теперь они были переопределены волей. Тип В, капитан Даггер, был усмирен через несколько минут, но ущерб был нанесен. Арбитры остались одни среди обломков своей сломанной логики, неся сообщение, которое эхом разнеслось по галактике. Человечество — это не проблема, которую нужно решить, это обещание, которое нужно чтить. Дверь в галактику все еще стояла, но они насильно и навсегда погнули ее раму.